26 апреля. Сегодня котятам 5 дней. Один из котят слишком маленький. Вчера его взвешивали, у него критичный вес для такого возраста. Со вчерашнего вечера мы его прикармливаем немножко. В основном его взрослые, вот эти котята, часто отталкивают от сиськи. 67 грамм. Это очень мало. Он должен... Вот носик у нас бедненький натерт. Так, прежде чем кормим, ну вообще я уже пробовала. Обязательно пробуем, чтобы не было горячо. Потому что смесь разводится в 70 градусах. Хорошенечко перемешивается. Вот присосался, начал кушать. Если прикорм не ввести, котенок погибнет. Хочешь еще, нет? Видел, сам немножко воздух пустил. Все, наелись. Больше не хочет. Сейчас еще раз взвесимся. Давай ротик протрем, чтобы мамка ничего не узнала. Да. Что мама? Было 68-71 грамм. Он съел 3 миллилитра. Видите, какой худенький? Потому что не доедает. Братишки и сестренки его от мамы прогоняют из-за того, что он самый слабый. Вот такой заменитель кошачьего молока. Там есть и бутылочка, и соски. Все, вот он помогает в таких ситуациях.
Когда какой-то котенок не доедает, чтобы он не погиб, его нужно докармливать. Несмотря на то, что мы его прикармливаем, мы все равно обязательно подкладываем его к кошке, чтобы он и ее молочко тоже сосал. При этом она еще за ним ухаживает, лижет ему животик, все как положено, чтобы все рефлексы работали у котенка. Без кошки, конечно, выкормить котенка в одиночку — это вообще почти нереально.